О, нам сюда, да. А кто будет около машины стоять сторожить? Не я. Бля. 120 разогналась, ебать, бочка! Да, сука, отойди, блядь, женщина. Да куда заливать масло? Пиздец, блядь. Ты уверен, что ты мужик? Куда масло Слушай. заливается? Масло заливается. На сковородку сейчас совет от женщин. Видишь, что ты... О, капиталист, давай нахуй. Бери пилу, работай, блядь. Не понял, блядь. Пилу бери, блядь. Зашел коммунистам на чай, да? Так, ну сейчас машину нужно будет уже загружать все. Где машина, да, спросите вы? А вот это что? Ёб твою мать! Где машина, спросите вы? Последняя фраза счастливого автомобилиста, блядь.